Жил-был мальчик Петя. Однажды пошел он в лес по грибы. Долго ходил Петя по лесу, любуясь его красотой. Грибов не нашел и устал. И решил он перевести дух на чудесной полянке. Расположившись под густым развесистым деревом, Петя развел костер, прилег и уснул. И приснился мальчику сон. Костер разгорался, огонь из костра пополз по траве, стал карабкаться по деревьям. Скоро дым заполнил весь лес. Тут на полянку прибежали лесные звери. У нас в лесу костер горит. Ой, быть беде. Ой, Миса, давай быстрей. Костер потусом позырей. Зайка побежал за водой. Белочка заливала огонь водой. Мишка забрасывал костер землей, чтобы справиться с бедой. Тушили, тушили и потушили. И сказали звери Пете: Как же ты, Петя, завел костер и не смотрел за ним? Петя проснулся и испугался. Теперь-то он знал, что такое огонь и как он опасен, особенно в лесу.